Всем привет! Хаяо Миядзаки. Хаяо Миядзаки бесспорно один из самых талантливых японских режиссеров-аниматоров. Можно сказать, что он Квентин Тарантино из мира аниме. Он подарил нам много крутых произведений, унесенные признаками, Принцесса Мононоке, Ветер крепчает и тому подобное. И вот совсем недавно в прокате вышел последний фильм в карьере Хаяо Миядзаки под названием «Мальчик и птица». И все сразу же начали писать свои восторженные отзывы о фильме, мол, шедевр, 10 из 10, гений, ну прям 12 из 10. Но что если я вам скажу, что данный фильм не шедевр, и более того, данный фильм одна из худших работ данного автора? Ну давайте обо всем по порядку. И я сразу же вас предупрежу, что возможны спойлеры, так что смотрите на свой страх и риск, ну а мы погнали. Итак, сюжет. Начинается все с того, что мама нашего главного героя как бы умирает. Умирает он не простой смертью, а сгорает во время пожара. Из-за этого Махита вынужден переехать со своим отцом в другое поселение. А Махита, если что, это главный герой. К слову, его батя недолго погрустил и сразу же нашел себе новую бестию, Нацука. А Нацука это сестра бывшей жены. Но тут любовь до гроба, хули. По приезде они заселяются в новое поместье. Там же в поместье он обретает себе гарем из бабушек и находит местную заброшенную башню. Помимо всего прочего, он встречает говорящую птицу, которая первую половину фильма просто пытается запугать или навредить нашему главному герою. Через некоторое время его пристраивают в школу. Отец главного героя не придумал ничего умнее, чем привести его на машине к обычному детскому пролетариату. Естественно, бедные детишки из Донбасса не принимают нашего нового мажорика. И из-за этого Махита ввязывается в драку. По пути домой он решает еще закосплеить пацана, который предал Яралаша. Ну и разобивает себе нахуй голову об камень. И вот после этого момента начинается полная шизофрения на экране. В общем, по неизвестной нам причине Нацука пропадает. И Махита берет с собой одну из старушек и идет вместе с ней искать Нацука. И вот так вот завязывается сюжет данного фильма. Но теперь давайте перейдем к основным претензиям. И самое первое, я хочу отметить то, что, во-первых, нам не показали никакой предыстории. Мы просто должны принять как данное, что его мать умерла. Не то чтобы это было прям совсем плохо, просто сложно сопереживать главному герою, когда не знаешь, каких у них были взаимоотношения с матерью. Вдобавок, отцу просто похер на свою умершую жену, иначе я никак не могу объяснить тот факт, что после утраты ее, он сразу же женился на другой. Но это мы опустим. Во-вторых, у главного героя отсутствует вообще какой-либо страх и логика в его действиях. Складывается ощущение, что он понимает, что все будет заебись, поэтому совершает такие поступки. В-третьих, основной его целью является поиск его умершей матери. Перед тем, как зайти в ту самую башню, его бабушка спрашивает, мол, почему ты идешь искать Нацука, если тебе она безразлична и она как бы твоя новая мать? На что наш главный герой отвечает, что как бы ему птица сказала, что ну твоя мать жива. И первостепенной задачей для него является найти свою умершую мать, а уже позже отыскать Нацука, которая пропала без вести. Однако потом наш главный герой резко переключается на Нацука и как бы забывает про свою мать. Но либо он уже понимает, что его мама находится рядом с ним и защищает его. Также очень сложно понять, кто есть кто. А понимание этого приходит только под конец картины, когда все становится на свои места. Под этим я подразумеваю весь сюжет картины и замысел. Сюжет в общем и целом какой-то сумбурный. На протяжении всего фильма ты собираешь по крупицам информацию, чтобы у тебя сложилась полная картина. Тут даже нельзя сказать, мол, этот фильм не для всех, как какой-нибудь Малхолланд Драйв, ну или на крайняк Остров проклятых. И так нельзя сказать просто потому, что, во-первых, после второго просмотра смысл восприятия картины не изменится, а во-вторых, потому что такие вот фильмы якобы не для всех, они цепляют своей загадочностью. А здесь все наоборот, тебя бесит тот факт, что ты ничего не понимаешь. Более того, на важные для сюжета детали не делается никакого акцента, а лишь вскользь что-то упоминают. Так что если пропустить какой-то из моментов, то в конце фильма нифига не сможешь понять, потому что останется куча вопросов. Также хочу отметить тот факт, что хорошо раскрывается как персонаж только Махита. На остальных всем вообще пофиг. Ни предыстория, ни развитие персонажа и тому подобное. Я уже не говорю про нашу птицу из названия, которая вообще выпадает из повествования в середине фильма, да и особой роли вообще не играет. Но потом какого-то хера главный герой называет ее или его, я хуй знает, своим другом. Хотя наш пернатый пытался наебать Махита несколько раз за весь фильм. Другие действующие лица также не отличаются логичностью. Взять хотя бы мачеху протагониста. Она в определенные минуты пытается заботиться о нем, как о собственном сыне, но иногда она кричит на него. И кричит на него, чтобы он убирался прочь, а в конце снова радуется его появлению. И все это потому, что так требует сюжет. Также при просмотре складывается ощущение недосказанности, вызванной спешкой или нехваткой бюджета. Далее хочу заострить ваше внимание на том, что сюжет развивается очень долго. Порой можно заснуть во время фильма. Я не говорю, что должно быть супер активно, как вот эти вот видосы в ТикТоке под паркур или под какую-нибудь еще фигню. Но динамики фильму явно не хватает. Под конец я хотел поговорить про визуальный ряд. Лично для меня визуальный ряд «Мальчика и птицы» заметно уступает предыдущим работам автора. Да, анимация здесь по-прежнему выше всяких похвал, а задний план вообще кажется картинами из реально существующего иного мира. А вот дизайн людей и других животных существ, ну это просто пиздец. Скажем так, все виды духов, показанных здесь, буквально начерчены и закрашены одним и тем же цветом. А толпы одноликих попугаев из второй половины фильма выглядят даже, не побоюсь этого слова, примитивно. Но больше всего глаза мозолит заглавный птиц, который оказывается уродливым карликом со стримов аудио РВ. Он словно ворвался в историю принятия потери поиска себя из какой-нибудь комедии. Лично, по моему мнению, намного лучшим ходом было бы оставить данного персонажа в образе полноценного дикого зверя. Но вы просто посмотрите на него, блять. Просто пиздец. Чё, сосиска, гондон ебаный, ты чё за хую мне подсунул? Ты, блядь, её видел, блядь, сосиска? Ты видел её, ебальник? И
Итоги. Честно говоря, я сомневаюсь, что данное творение понравится рядовому зрителю, а тем более детской аудитории. Конечно, самопровозглашенные true фанаты Миядзаки будут смотреть его взахлеб, потом рассказывать, какие мы все дауны, мы просто чего-то недопоняли. Но на самом деле у «Мальчика и птицы» действительно есть огромное количество недочетов и недостатков, если рассматривать его как кинематографический продукт. А впрочем, ну иначе и быть не могло. Ведь это кино, которое один усталый человек снял чисто для себя и для своей души, целенаправленно выкинув то, что у него было в голове и какие мысли там витали. Другими словами, «Мальчик и птица» — это потрясающий чисто визуальный продукт, но тягучий и скучный по смыслу. Одним словом, это просто история о том, что нужно смириться со своей смертью. Однако это можно было бы сделать пободрее или хотя бы ужать само повествование, а смотреть на это 2 часа, ну, очень болезненно. Короче говоря, «Мальчик и птица» довольно скучное аниме, которое я вряд ли бы посоветовал каждому второму. Также в аниме «Мальчик и птица» есть пропаганда феминизма, так как Махита слабак, который ничего не может сделать сам, а все женские персонажи помогают ему на протяжении всего сюжета. Но я, конечно, как истинный ТННчик осуждаю это. А вообще, к чему я все это говорю? Не поймите меня неправильно, я не хочу как-то принизить заслуги Миядзаки. Я просто хочу донести до вас истину, и чтобы вы называли вещи своими именами. Большинство людей ставят положительные оценки просто потому, что этот фильм выпустил Миядзаки. Они даже не попытались разобраться в плюсах и минусах данного продукта. Выпустил бы данный фильм какой-нибудь ноунейм автор, вряд ли бы другие люди относились к этому продукту так снисходительно. Я же хочу, чтобы все было объективно, неподкупно. Так что если у фильма есть какие-либо отрицательные стороны, то о них не стоит молчать из-за того, что этот фильм выпустил Миядзаки. Короче говоря, мораль думайте сами, Поздняков подписаться. Но на этом я с вами прощаюсь, смотрите хорошее аниме, но я посмотрю плохие. Да-да-да, я снова байчу в стинтах, да. Услышимся, короче.